большая? Идем, я тебе крокодила покажу. Покажи. Я пошла крокодила смотреть. Еще ешь внутри сидит. Нет. Вот это вообще очень. Ага. Это ж, наверное, все это соленая вода, да? Морская, да? Морская. Ой, там рыба плавает, прячется. Нашла? Красотка, красивая. Не хочет выходить. Она тут позирует, позирует. Стараюсь снимать, так она выходит. Вышла.
Говорю, А что это- вообще, блядь. Да. Смотри, тут что-то делает. Смотри, Ой, там такие красивые мимо та черепаха. Вот это рыба, бабушка. Рыба камень. А вот она огромная, гляньте, какая сидит рыба камень. Смотрит же, не смотрит. Да, вот. Да. И вот, вон она дышит, даже шевелится. Рыбы-клоуны чистят себя, да? Вот она чистит себя. Это поменьше, там черная. Мама, здесь крабы. Мама, здесь крабы. Я такого видела. Эффект такой, смотри. Вот так вот голову подергай. Ой. Видишь, двигается. Мама, да что ты будешь делать? Что?
А это прям вот еще одна. Две. Это радужная рыбка. Видела? Нет. Язык, ты бы видела, как она кушает. Но она, видишь, отвернулась. Не видно, как она... У нее язык двойной. Видишь? Она так дышит. Идите. Пойдет кушать опять. Мама, иди посмотри. Опять пришел кушать.